Всем привет! Хочу поделиться с вами тем, как сделал себе подстав под мотор с материала, что оставалось от строительства. Уголочки там у меня были, профтруба. Размеры брал произвольные, чтобы под мотор можно было проводить техническое обслуживание его. Как мы это делали, смотрим дальше. Для изготовления стойки под мотор нам потребуется два уголка 40-х длиной 80 мм, две профтрубы 60 на 30 длиной по 60 мм и два уголка 40-х общей длиной 38 с вырезами под уголки, которые будут стойками, ну и лист фанеры. Вставляем по уголку и прихватываем просто на прихваточке, чтобы потом выставить нам. Делаем отверстие, имитируя транец, чтобы получается такая черновая стоечка. Я уже заготовки с фанеры сделал. Отверстие сделаем с фанеры. Ну вот, осталось закрепить, все это дело покрасить. Стойка будет готова.
щеточкой почистить ржавчину, размежируя. Красим обычной краской 3 в 1, ржавчину можно красить. Делаю для себя, не на выставку, чтобы было практично, досконально, феноменально, оригинально. Делаем очки. Берегите глаза. Еще останется. Вот сюда сделаю ящичек с фанерки под масла, под расходники. Даст еще дополнительную жесткость снизу.